Всем доброго дня, доброго ранку. Футбол. Почну с Кубка Украины. Футбол вчера была до ФИА. Я даже не знал, что Лига 1 была вчера. И Кубок Лиги Английской. Не досмотрел, извиняюсь. Но я прокомментирую. Что-то смотрел. Так. ЛНЗ Рух. Ну, там игра была такая более-менее равная. Чорненькі эти на контратаках в ЛНЗ бегает вперед. І рух выделывался на 55 минуте. Ну, в дир почали начали играть. Чорний їх там втроем обокрали. Вивели Проспера Абу на удар, і он забив пусті ворота. В общем, рух сам себе придумал гол, искренне рад за ЛНЗ. Успеховым ідуть правильним путем. Так. Там была вся знать, сидели все вот эти бояре, <coughs> наши контрабандисты. Так. Ингулец Виктория. Виктория Ингулец. Ну и так я говорил, Ингулец выиграет 1-0. Андрей Меленчук. Поздравляю, Ингулец. <coughs> Динамо Киев. Шахтер Донец. <coughs> Смотрел полностью матч. 93 минуты. Я уверен был, что Динамо Киев выиграет. У Шахтера сейчас нет команды. Все, что они набрали сырна это мусор. За это можно и на счетчик поставить. Забил гол первый Шахтер Лука Лерис. Ну, Шахтер в первом тайме лучше смотрелся. Будем объективны. Что-то они там били. Какие-то моменты создавали. Но там получается гол. Какой-то правый хав. Бил силовой, мяч у него свалился с ноги. А этот Лука Мейверес хорошо подставился под удар. Это не навес был, и Мяч не берущийся для нищерета. Потом... Индивидуальное мастерство. Кто-то прошел на по флангу хорошо. Увидел Ярмоленко. А Ярмоленко сыграл на классе. Он левша. Видите, правую начал тренировать на старости лет. Раньше он на правую только опирался, чтобы поссать. А сейчас забил хороший гол гоу лидера, гоу человека с опытом. Ну и это самый плохой признак нашей игры, что э, люди, которые с медиафутбола являются лидерами таких команд, как Динамо Киев. Ярмоненко он же давно свой отшил. И в самом конце Эдуарда Герера толкотня была, убил головой Брашко. Кстати, Брашко деградирует, очень старается, но он вообще нулевой никакой. И то, что его не купили, не отпустили в Британию, это по британцам повезло. Он вообще нулевой. Для опорной зоны он просто мертвый. С нулевой кор... Карди... Он брошко <клышко> квитков. Чи цветков, как лучше. Нулевой абсолютно. Ну и Эдуарда Геррера почистил за отскок справа, забил. <клышко> Заслуженная победа Маки. Поздравляю. Так, сегодня будут матчи. Агротех, ну я их комментировал, уже не буду. Так, серия, ну Дженуя разочаровала, я так понимаю, что Дженуя на выход. От Генуя, такого великого города итальянского, я влюблен в Геную, в ее узкие улочки. В улицу 25-го там чего-то. Там, где Паганини жил, там, где Колумб. Не будет футбола. Представьте, раньше было две команды. Генуя и Самдория. Лидеры. А теперь, я так понимаю, на вылет. Я так понимаю, что этого уволят скоро в Вообще не играет команда. У них как таковых и моментов не было. Вначале на третьей минуте Кремонеса <как> ударом через себя забил этот Фредерико Бонацоль. А потом на 49-й еще забил. Болония Тарина 0-0 ожидала от Болонии победу. Но Тарина сейчас <как> неплохо играет 4 игры подряд. Интер Фиорентина. Там долго была толкотня. Судья в Фиорентине. Надо было пенальти ставить на минуте 20 ворота Фиорентины. Не поставил. А потом на себя взял игру Хакан Чаханагу. Забил хороший, убрал под себя, резко дал справа. ДХ тянул много вчера. Петр Сучич опять забил. Шикарный <coughs> гол. Пошел на трех, трех обвел, забил в троечку. И Чаханагу в конце Заслуженные пенальти должны были выиграть 5-0. Видите, у Кристиана Киву все получается. Кстати, я вчера слушал интервью с этим. Стоти. У него брал этот Лукатонип интервью. Я получил удовольствие огромное. огромное. И. <соспорядок> Смотрел игру Эмполи Самдори. Там Самдори тоже подсуживали, Надо было точку вначале ставить в ворота Самдори. И... Потом наш Попов забил опять. Опять забивает. Видите, на Динамо Киев не нужен, а Эмполе нужен. Ему поднабрать чуть физухи, он вообще ну, нормальный будет. Так. Ювентус разбил Удинеза, как я и предполагал. Ну, смена в тренера это всегда стресс. Игроки начинают рыгать. Два пенальти ворота Удинеза было. Кома хлопнул Верону 3-1, как и предполагал. Ну там воевода, Дувикас и Пош, как обычно. Ассистирует им пас. Рома Парма в теме смотрел. Ну, <coughs> видите, Рома на первом и втором месте идет. Игры никакой, но этот умеет очки подгребать. Марио Эрмоса забил на 63-й. А потом вы, вы вышел Долбик. Добик принял мяч штрафной и с разворота ударил в троечку. Забил, поздравляю Долбика. я забил уже на 87-й. Ну, то такое уже был? Так, кто там еще играл? Лига 1. Нан проиграл Монако, Монако жива, запоминаем. Монако жива, начали играть. Нан дома хорош. И втащить им пять. Это <coughs> кулибали, Балаган, Головин забил два, и Аклиуш. Люш. Запоминаем, Монако ок. Марсель не смог переиграть, Анже 2-2. Я бы, если бы давал прогноз, я бы ставил на Марсель. <coughs> Париж сыграл с Леоном 3-3. Не смотрел, обязательно посмотрю. Хадюайс, обязательно. Туза сыграла 2-2 с Реном, ожидаемо. С разнес 3-0. А если бы я ставил бы, я бы все поставил бы на Срасбур вчера. Ница обыграла Догов, Лиль, 2-0, молодцы. Запоминаем, Ница дома хорошо. И Так, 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 вчера, вчера. Мец обыграл Ганс, ну им надо вырывать хоть где-то. Это понятно. Ларьян 1-1 с ПСЖ играл за барный полный матч. Особо не косячил. Сыграло слабо нападение. Моменты были, но не забили. Гавр обыграл Брест. Это крутой результат. Ну, а так, в принципе, что там, посмотрим табличку. Все-таки полный тур был. Так. ПСЖ 21, Монако 20, да. Марсель 19. Монако ожили. То у них был спа, сейчас побежали. У них хорошая полузащита, они хорошо раздают по зонам. Эти кучерявые. У них там. Ну и центр форварды у них всегда такие крокодилы здоровые. Так, Кубок Германии. Вчера Унион обыграл Армению 2-1. Фрайбург дернул Фортуну. Дюссельдорф 3-1. Ожидаемо. Дармштадт разгромил Шальки 0-4. Я же говорю, это эти опасные кубки. Дарм, Дармштадт там всегда рубится. Кельн проиграл Баварии 4-1, как и говорил. Штуттер обыграл на выезде Майнц 0-5. Не ожидал. При том, что Штуттер сейчас хороший. Так, ну там матчей много было, еще что-то посмотрю интересное. Бохум обыграл на выезде узбург это достойный результат. Так. Байер обыграл <соединяющий> по Деборн 0 7, 4 2 была рубка. Ну по Деборну он всегда, по он всегда рубится. <соединяющий> Вчера был Кубок Английской Лиги в материале по некоторым матчам. Вчера проиграл Ливерпуль, <coughs> опять поражение. Я думаю, что этого скоро Арне Слота уволят. Так. Они играли с Кристал Пелос, но выпустил второй состав. Тупо второй состав. Все вторые вышли. Ну и Кристал Пелос их не спеша развалил. И Смаил вчера блистал, два забил. И Эрми Пену дома проигрывать Кристал Пелос 3-0. Ну, выпустил второй состав. Ньюкасл хрупнул Тоттенхэм. Ну, видно, Тоттенхэму это не надо. Гальтемаде и Шер забили. Вулверхэмптон проиграл Челси, была битва 3-4. Санта, Джордж, Вильян, Гиттен забили. Красная карточка у Делапа. Так. Сонси проиграл Манчестер Сити. <coughs> Даку, Мармуш, Шерки. Ну, второй состав вышел в Мансити. Арсенал выиграл у Брайтона. Я так понимаю, Арсенал будет <coughs> по всем направлениям пхнуть. Забил Сака и Инванери. Ну, тоже второй состав выходил. Рексем проиграл Кардифу 1-2. Что там еще? Сейчас посмотрю быстро. Фухем обыграл Уиеком Уорденс по пенальте. А Бренфорд и хлопнул Гримс-Битаун 5-0. А ну ж не поймешь, какие команды делают. Ну, есть команды, которые идут по всем фронтам. Есть команда, которая... Там же у них два кубка, кубок Лиги и кубок Англии. И есть команды, которые на отдельных кубках сосредотачиваются. Поэтому там прогнозы давать очень нереально. Ну, а так, в принципе, все. Довольно-таки прикольный день вчера был. На все и Германия, <клес> и серия А, и Кубок Украины. Ну, так все, верим лучше.